Одновременно от перегрева некоторые твеллы расплавились и прожгли стенки топливных сборок. Пар под давлением 70 атмосфер ворвался в топливные каналы. 1 час 23 минуты 39 секунд. Включена аварийная защита. Поглощающие стержни двинулись в активную зону реактора, но было поздно. 1 час 23 минуты 47 секунд. Взрыв. Крышку скороварки, верхнюю плиту реактора весом в 2500 тонн, подкинула. Она пробила потолок реакторного зала. В дыру вырвался поток радиоактивной лавы.